Карабичане за границу частично переехали чуть-чуть города, но в основном они уехали с концами. Кто может выехать, все выехали. В селах и селах не остается молодежь. В селах закрываются школы. Закрываются больницы. То есть это означает, что не только молодежь не может жить, но и люди уже другого похилого веку не может риснувать в селищах мая века. Так? И ситуация абсолютно искусственная ситуация с целью того, чтобы этих сел не было и не было людей, не было жизни, не было будущего. Последний раз такое сделал Иосиф Сталинту. Когда был голодомор, сейчас людей не расстреливают. Уже на то спасибо. Но результат такой же самый. Результат такой же самый. Села пустует. Людей выгоняют и будущего нет. Поэтому мне кажется, что это все абсолютно искусственно сделано, сделано конкретно властями, конкретно губернатором. Кто такой губернатор Корничук? Это, это реально человек, который, во-первых, должности губернаторов. К сожалению, в Украине продаются. Не как так, я был таким, что эксперимент провели. И когда оказалось, что я не подчиняюсь, то им не понравилось, и опять убрали, и опять продали заново. И так везде. И так везде. Продается должность губернатора. Потом он должность продает главы экологии. А если ты продал должность главы экологии, глава экологии приходит проверять свой завод, берет себя на карман и уходит себя дальше грабить. И ему все равно. Но я, главное, что я хочу сказать, что неужели этих людей нет своих детей? Неужели они не представляют собой, что их дети, если бы они играли на этой площадке с Сашей? Они, что? Не живут. они не живут. Они не живут. Неужели у них нет сердца? Неужели у них нет... Я понимаю, что свою страну не любят. Хотя бы местечкового патриотизма нет. Откуда они происходят? Где они живут? На людей, на которых они смотрят? И мне кажется, что они живут на другой планете, есть где-то маленькая кучка людей, которые живут на планете, есть все мы, которые живут вот из этой сажи. И нам говорят, и дальше живите так. Поэтому мне кажется, что в стране надо наводить порядок. Надо наводить порядок с самыми жесткими методами. Надо наводить порядок, в том числе с тем, что пересадить вот этих людей, которые глава экологии, который допускает вот это, должен сегодня сидеть в тюрьме, а не в кабинете. Губернатор, которого назначить, не должен быть губернатором, а должен отвечать хотя бы за то, чтобы он принял помощь по безработице. Прав? всем том, что он мультимиллионер. По его декларации, я ничего не рассказывал, сплетни. Откуда у губернатора столько земель? Откуда у губернатора сколько имущества? Откуда у губернатора столько готинки? Откуда? Да от вас. Наши гроши. из-за того, что у нас за 50 долларов и пенсия, из-за того, что больница закрылась, из-за того, что говорят, идите в соседнее село, там лечитесь, а там говорят, нет, у вас своя громада, лечитесь у себя? Да. да. То есть да. люди оказались абсолютно лишними везде. Они сначала оказались лишними во власти, потом оказались лишними на производствах, мы были рабочие места, во многих местах потерялись, они оказались лишними даже у себя дома, потому что невозможно, у себя дома невозможно жить, потому что Саша заходит и убивает всех людей. У нас тут, я смотрю статистику, в, в вашем селе смертность превышает 2,5 раза рождаемость. Но это не только у вас, это большинство украинских сел. Это означает, что через несколько лет, через, может быть, 15-20 лет, в Украине будет больше пенсионеров, чем будет людей рабочего возраста. А кто будет тогда пенсионеров содержать? А кто будет страну развивать? А кто будет на этих предприятиях работать? Поэтому, поэтому мне так кажется. Мы сейчас собираем людей по всей Украине. У нас нет ни Олигархов, у нас нет ни денег, у нас нет ни, у меня нет ни таких особых амбиций. Нет, да, не такая, только одна амбиция помочь народу, потому что Украина заслуживает быть самой успешной страной в Европе, самой трудолюбивой, самой умной, самой интересной, самые справедливые Люди, но самая отвратительная власть, которая где-либо видел в мире. Это так. Поэтому мне кажется, что вообще этих дармоедов в областной администрации надо разгонять. Вообще областные администрации не нужны, их надо упразднять. Эти деньги, которые выделяются на содержание областных администраций, надо передать громаде. Эти деньги, которые содержатся на содержание каких-то экологических служб, просто прямо надо сказать и обязать. Или ты переходишь на другое топливо, или ты ставишь качественный фильтр, или закрываешься. конечно, он будет ставить. Когда ему некого будет давать взятки, и когда он будет делать имя с вами, а не с какими-то алкоголями, которых можно купить. Поэтому мне кажется, что надо убрать все эти промежуточные звезды. Нужно правительству брать это в свои руки, в Киеве. Но, туда, но когда мы говорим, что правительству надо брать в руки, туда надо приводить новых людей. Это правительство ничего хорошего не сделает. Одни и те же люди 25 лет управляют страной. Одни и те же люди. Нам говорят, на каждых выборах голосовали за новых, ничего нового не было. Так за каких новых голосовали? Все они и те же. Кто-то кто, -то, кто -то из них не был раньше тут. Они все были. Они мне говорят, поведи сейчас этот, они повези этот снег, пусть посмотрят, посмотрят на это там президент, пример. А что вы думаете, они не знают? Мы же уже не верим в сказку подобного царя, кому никому, другому не сообщают. Да, они все знают. только -то и беда, что они знают и это все равно делают. Если они знают и все равно делают, значит, такую Верховную Раду, такое правительство нужно менять, значит, надо распускать их и надо приводить людей, когда мне говорят, кого? Во-первых, кого угодно, но не этих, которые уже 25 лет там. Это во-первых. Во-вторых, мне говорят, а что, где мы найдем людей? Да выберите вы из своего состава людей. По-настоящему выберите. Они просто тех, которые все время приходят, к выборам, там что-то там, сельсовет что-то заплатит, там депутат заплатит, и одни те же выбирают. Я вот никогда не мог понять. По Одессе ходим по селам, глава сельсовета бандит, там, во многих селах главы, главы, сельсовета бандиты. У него или у него там 50 человек всего в селе. Там жители там 10 тысяч, некоторые по 15 тысяч. Они все подходят и говорят, уберите, пожалуйста, этого главу силы. Я говорю, так вы, вы не выбирали? Нет, мы не выбирали. Там у них свои бандиты, они сами убирались. Так, так. так давайте, нас да, все равно больше, чем их. Да, я знаю, что у них суды, да, я знаю, что у них прокурор, да, я знаю, что у них деньги, но все равно нас больше. Вас больше. Так зачем мы должны терпеть? Я, мне все нравится в украинцах, кроме одного, возможности терпеть все время. Ну сколько может? Поэтому мне кажется так. Я сейчас подниму этот вопрос правительству. Я туда, я встречу со всеми, с кем могу встретиться, я думаю, что они встретятся. И, конечно, я буду их все время напоминать. Но по большому счету, нам нужны рабочие места, но в первую очередь нам нужна жизнь. Нам нужно качество жизни. Никто не говорит, закройте фабрику. Никто не говорит, не, не зарабатывайте. Да зарабатывайте, но да зарабатывайте чуть меньше. И работайте на людей. Никто не говорит, что не должно быть там каких-то там э, э, должностных лиц. Но не столько и не таких. Точно. Надо их убирать. Поэтому мне кажется так. Я подниму этот вопрос. А все остальное, но... А по всему счету, мне нужна ваша помощь, чтобы мы поменяли ситуацию, когда села в Украине уничтожаются, когда убираются. Я, мне кажется, что в Украине, не мы уверены, что, во-первых, нужно ввести очень строгие нормы экологии и защиты населения, надо понизить налоги однозначно и повысить поступление в бюджет, потому что сегодня никто не заинтересован платить бюджет, ни один налоговик не заинтересован того, что люди реально честно платили, потому, а и налоги такие, что их честно платить невозможно. Надо понизить налоги, и тогда в бюджете будет больше денег. Я в Грузии понизил налоги на 60%, и у нас бюджет вырос в 11 раз. В Украине гораздо более скрытых ресурсов. В Украине нужно провести это, нужно отменять абсолютно глупые нормы, которые мешают людям жить. В Украине нужно Обязательно дать каждому человеку страховку. Ни одна гривня никогда не должна быть уплачена в карман врача. И в каждом селе, должна быть качественная больница, это очень важно. И должна быть программа развития сел, развития образования, развития здравоохранения, развития создания рабочих мест. И в вашем случае развития экологии. И тогда люди смогут жить в селах. И тогда села могут производить продукцию. Что у Украине есть главное? Это село и это сельскохозяйственная продукция, которая экспортируется на весь мир. Украина может кормить всю Европу. Но для этого минимум люди должны быть способны прокормить себя. Прокормить себя. Поэтому мне так кажется, что для этого нужно просто наводить порядок. Кто-то сказал из моих соратников, я более или более склонен с ним согласиться, если 25 тысяч человек пересадить из должностных лиц, моментально будет такой порядок, что никогда такого не было.